Произвели ремонт кровли в деревне Дорогино в Республике Башкортостан. Заменили гидроизоляцию, поставили контробрешетку. Гидроизоляцию используем Технониколь Альфа Премиум. Вот. Почему меняли гидроизоляцию? Потому что зимой протекала кровля, то есть конденсат при перепаде температуры накапливался, утеплитель весь намок и все текло в отделку. Сняли, то есть профнастил, сняли обрешетку, сняли гидроизоляцию. Почему обрешетку снимали? Потому что гидроизоляция была неправильно, обрешетка лежала на гидроизоляции и конденсат не стекал никуда.